Здравствуйте, меня зовут Игорь Петрушихин, компания «Камины и печи Альмат». Мы проектируем и изготавливаем отопительные камины и печи по индивидуальным проектам. В последнее время все чаще и чаще нам задают вопрос, который звучит следующим образом. А какую мощность каминной топки мне нужно выбрать для того, чтобы обогреть свой дом? И дальше идет такое пояснение, типа 200 квадратных метров, двухэтажный дом. Вот именно наличие таких вопросов и их большое количество побудило нас на то, чтобы снять это видео. Итак, мощность каминных топок. Мы знаем, что она измеряется в киловаттах. При этом, если вы обратите внимание, то увидите, что в зависимости от производителя мощность каминных топок разительно отличается друг от друга. Для примера возьмем 4 производителей, с которыми мы работаем. Это будут немецкие каминные топки Schmidt и Brunner, польские каминные топки Kavmet и французские каминные топки Invicta. И рассмотрим их мощности. Вот мы видим, что разница между самым низким показателем номинальной мощности в 9 кВт у Schmidt и самым высоким в 19,7 кВт у Kavmet отличается больше, чем в 2 раза. При этом интересно, откуда берутся эти киловатты, откуда берется эта мощность. Берутся они из дров. Есть тоже такие усредненные расчеты, которые говорят нам о том, что при сгорании 1 килограмма сухой древесины с относительной влажностью 20% мы получаем 4,2 килограмма дров. Средняя закладка в каминную топку, которую рекомендуют, по-моему, все производители, это 3 килограмма. Таким образом, получается, что сгорев эти 3 килограмма, у нас должны выделить 12,6 киловатт тепла. И теперь встает вопрос, вот как топки, которые примерно одинакового размера, но просто разных производителей, могут выдавать такую разительную разницу в номинальной мощности. При этом я думаю, что нет тех, кто верит, что конструкция топки, ее материалы, из которых выполнены, каким-то чудесным образом могут увеличить количество тепла, выделяемое древесиной. Это просто невозможно с физической точки зрения. Да, он может быть разной формы, отличаться размерами, отличаться типом конструкции. Но по сути это просто некий прибор, в котором горят наши дрова. И я не думаю, что вот эта вот очень дорогая каминная топка Brunner может значительно выдавать больше энергии, чем, например, вот эта не очень дорогая каминная топка Kavmet. Разумеется, эффективность каминных топок зависит и от их конструкции. И мы говорили не раз о том, что в зависимости от того, как выполнена герметизация дверцы, то есть вообще насколько топка герметична и насколько тонкая у вас возможность управления подачей воздуха на горение, от этого и зависит конечная эффективность топки. Но даже то, что заявляется производителем с точки зрения эффективности, не отличается по большому счету в цифрах. То есть несмотря на то, что у каминной топки Kavmet, которую мы сравнили, 20 киловатт, а у каминной топки, например, вот этой Spartern 9 киловатт заявлено, при этом заявленная эффективность у каминных топок Spartern более 80%, а заявленная эффективность у каминных топок Kavmet 70%. Вот как такое может быть? И встает вопрос, откуда же все-таки у разных производителей такая разная мощность? А все дело в том, что каждый производитель измеряет мощность своего оборудования своим особым образом, который удобен и который нужен именно ему. В общем так, делая это видео, мы много общались с производителями по вопросу того, как они производят испытания своих каминных топок. И собрали довольно-таки много интересной информации, о которой хочется рассказать подробно. Мы попытались внести в это видео информацию о том, как конкретно делают производители испытаний, но это получился очень большой объем, и мы решили посвятить этому отдельный видеоролик, если вам это будет интересно. Поэтому обязательно оставляйте комментарии, если вас интересует тема, как же конкретно тот или иной производитель производит испытания своих каминных топок, мы обязательно расскажем об этом. Для этого видео вам стоит просто знать о том, что каждый производитель ориентируется на свои показатели. Кто-то, например, кому-то нужны показатели минимальные для того, чтобы иметь возможность использовать их каминные топки в различных проектах, где требуется вспомогательное дополнительное оборудование. Кто-то указывает номинальную мощность в тот момент, когда количество продуктов сгорания в дымовых газах достигает необходимых минимальных показателей, которые требует законодательство Германии и Австрии.
Кто-то указывает номинальную мощность в момент самого высокого коэффициента полезного действия. Французские, например, производители ориентируются на требования французского рынка. Немцы же, в свою очередь, ориентируются на требования самые высокие, которые есть в Австрии и в Германии. И их топки испытываются именно под эти показатели. С польскими производителями, к сожалению, я лично пока не общался, но предполагаю, что у них указывается максимальная номинальная мощность, судя по цифрам, которую вообще в принципе выдает каминная топка. Так как же нам быть при расчете мощности нашей каминной топки, при выборе мощности нашей каминной топки? Я предлагаю оттолкнуться от КПД, от ее эффективности, которая также заявлена производителем, и немножко порассуждать. Итак, давайте сравним эффективность полученной мощности в киловаттах от двух каминных топок. Для примера мы возьмем каминную топку Schmidt, у которой указан коэффициент полезного действия более 78%, ну давайте брать 78%, и каминную топку Kavmet, у которой коэффициент полезного действия указан 73,2%. В обе эти топки мы закладываем 3 килограмма дров, именно такую примерную закладку рекомендует производитель, которые при сгорании получают у нас грубо 12 киловатт энергии. Так вот, у каминной топки Schmidt, прогорев эти дрова, получается, позволит нам получить с нее 9,36 киловатта энергии. А у каминной топки Kavmet, у которой коэффициент полезного действия чуть меньше, соответственно и получаемая энергия у нас будет чуть меньше и составит 8,78 киловатта. Согласитесь, что вот такая разница выглядит уже гораздо более правдоподобно, чем разница в номинальной мощности, заявленной производителями двух каминных топок, больше, чем в 2 раза. У Schmidt, напоминаю, указано 9 киловатт, а у каминной топки Kavmet 19,7 киловатт. То есть на 10, практически на 11 киловатт больше мощность, чем у топки аналогичного размера. Исходя вот из этих расчетов, основанных на простой логике, можно сделать вывод, что фактическая мощность, не номинальная, а именно фактическая мощность двух каминных топок, которые практически идентичны по размерам, но очень близки, она колеблется на чуть больше, чем 1 киловатт. А теперь самое интересное. Допустим, мы получаем по минимуму наши 8,82 киловатта. Так вот, возможности отопления нашего дома зависят не от той мощности, которую мы получим, а от эффективности самой конструкции, а точнее от способов сохранения и дальнейшего использования этой мощности, а именно от возможности ее накопления и возможности транспортировки тепла, полученного от каминной топки. Для того, чтобы разобраться с этим вопросом более подробно и понятно, я предлагаю обратиться к нашему главному архитектору-проектировщику Сергееву Сергею. Он нам расскажет о том, как же от конструкции камина или печи зависит эффективность обогрева нашего дома. Итак, друзья, от чего же зависит эффективность нашего камина или печи с точки зрения отопления дома? И для начала мы вспомним, какие пути передачи тепла от источников в помещение существуют. Первое – это лучистое тепло, это непосредственно излучение с фронтальной поверхности камина или печной топки в процессе горения дров. Второе – это излучение уже нагретой активной поверхностью. И третье – это конвекционная циркуляция воздушных потоков, нагретых внутри помещения. Опираясь на эти пути передачи тепла, можно выделить несколько конструктивных решений, позволяющих нам увеличить эффективность нашего источника. Все эти конструктивные решения так или иначе основаны на увеличении теплоаккумулирующей массы и площади активной поверхности, через которую происходит теплообмен с помещением, а также организация транспортировки тепла и распределения его между помещениями. И первое конструктивное решение – это установка корпуса из теплоаккумулирующего материала, такого как печной шамот. Второе конструктивное решение – это установка дополнительного дымооборота. Это система керамических каналов продуктов сгорания на участке подключения каминной топки к дымоходу для снятия тепла с отходящих дымовых газов. Кстати, для этих же целей можно использовать так называемые теплосъемные кольца, которые устанавливаются непосредственно на патрубок каминной или печной топки. Также следует упомянуть такое решение, как установка замкнутого водного контура, который позволяет нам использовать воду
как активный теплоноситель и транспортировщик тепла в помещении. Еще немаловажное конструктивное решение – это установка системы конвекционных каналов с целью распределения нагретых воздушных потоков по помещению. И последний, но немаловажный момент, который бы хотелось вспомнить, это уменьшение тепловых потерь с фронтальной части каминной или печной топки за счет уменьшения площади ее остекления или же использования каминных и печных топок с двойным стеклом. В заключение хотелось бы отметить, что такое большое количество дополнительно устанавливаемого оборудования справедливо повышает требования и к самому источнику. И очень важно правильно подбирать для поставленных задач оборудование, конструктивные и технические показатели которого способны должным образом обеспечить функционирование всех этих систем. Наша каминная топка выделяет определенную мощность, которая зависит от ее эффективности. Мы знаем о том, что в зависимости от конструкции нашего камина мы можем обогреть наш дом. Мы можем использовать эти киловатты максимально эффективно. Сохранять их и потом получать в помещении после окончания процесса горения дров, а также доставлять в другие помещения при помощи разветвленной конвекционной системы, например. И теперь главный вопрос, какую же мощность каминной топки нам выбрать? Давайте постараемся разобраться с этим поэтапно. Во-первых, для того, чтобы подобрать правильную мощность, и я буду говорить уже не каминной топки, а отопительного оборудования, нам нужно иметь изначальный проект дома. Расчет правильный производить, наверное, все-таки не от квадратных метров, а от объема, который необходимо обогревать. Потому что квадратные метры квадратным метрам рознь. У вас может быть 50 квадратных метров классического помещения с высотой потолков 3 метра, это 150 кубов, которые нам необходимо обогреть. А может быть 50 квадратных метров с помещением во втором свете, у которого высота потолков будет 6 метров. И это уже 300 кубов, которые нам необходимо обогреть. Соответственно, в теории требуемая мощность колеблется в 2 раза. Второй вопрос, который очень важно знать, это какие уже есть источники обогрева. Поскольку в большинстве случаев камины, именно камины, ставятся в тех домах, в которых уже есть источники тепла. Как правило, это котел, который подключен к водному контуру и который дает необходимое тепло, либо тепло максимально приближенное к необходимому для того, чтобы обогреть этот дом. Соответственно, исходя из уже имеющейся мощности обогрева, мы можем наиболее правильно выбрать мощность нашего отопительного оборудования, в частности камина. И следующий очень важный момент, который нас интересует, и я думаю, что это первый вопрос, с которого стоит начинать, это расчетные теплопотери дома. Например, возьмем наш недавний проект, беру его и привожу в пример, потому что буквально вот пару недель назад общался с заказчиком. Дом находится в теплых широтах, расчетные теплопотери 5 киловатт. Соответственно, если принять во внимание то, что у нас нет никаких других источников тепла, то необходимая мощность на поддержание тепла в этом доме у нас составляет 5 киловатт. Это значит, что с точки зрения номинальной мощности у нас подойдет практически любая каминная топка, даже самая маленькая, для того, чтобы нагреть этот дом. Единственное, что 5 киловатт это, конечно же, очень низкие теплопотери, потому что это очень энергоэффективный дом построен, и, как правило, все-таки теплопотери значительно выше. Итого, берем расчетные теплопотери, необходим уже имеющееся заложено в проекте оборудование и добавляем необходимую мощность за счет нашего твердотопливного отопительного прибора, а именно камина. Сразу хочу сказать, что в большинстве случаев наши клиенты и наши заказчики задумываются о установке камина уже на финальной стадии строительства дома. И, конечно же, когда вы уже практически полностью выстроили дом, и когда вы построили дом нормальный, в нем уже заложены необходимые отопительные приборы, которые позволят его полностью прогреть. И в этом случае камин всегда служит избыточным источником тепла, который абсолютно не нужен в доме для его
утилитарного. Поэтому в большинстве случаев камин просят сделать именно как декоративное какое-то решение, в котором будет гореть огонь. Правильно же делать то, о чем мы всегда говорим, закладывать проект камина еще на стадии проектирования вашего дома. Для того, чтобы правильно посчитать его мощность, для того, чтобы правильно посчитать энергоэффективность всего отопительного оборудования, для того, чтобы спроектировать связку камина, например, с котлом, чтобы когда у вас начинал работать камин, у вас приглушалась работа котла, и таким образом вы максимально эффективно расходовали ресурсы для обогрева своего дома. Надеюсь, что в этом видео мы смогли раскрыть и ответить на вопрос, как же правильно выбрать мощность каминной топки для обогрева вашего дома. Тема очень глубокая, и если вас интересует правильный расчет вашего камина, обязательно обращайтесь к нам. Мы специализируемся на этом и с удовольствием сделаем для вас проект отопительного камина именно под ваш дом, именно в вашем дизайне. Ну, а меня зовут Игорь Петрушихин. На сегодня это все. Спасибо, что смотрели. Следите за нашими обновлениями, подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!